Эта квартира на Маланова была сделана за 1,5 месяца. Косметический ремонт. Последний финиш. Искали долго, где находится розетка, простукиванием по плитке. Попали практически в миллиметр. По всей квартире сделаны натяжные потолки. Ванна по эскизам заказчика. Была сточная стальная. После облицовки не хватило 3 мм, и у стальной нашли дефекты, заменили на акриловую. В коридоре поставили точные светильники. На мой взгляд, конечно, слабоваты, но для зоны прохода в принципе достаточно. На полу лежит ПВХ плитка, уложена на клей. В данной квартире собственное отопление, система разводки была выполнена по стенам, прятать заказчик не захотел. Ремонт ванных и комнат шло параллельно. Заказчик сам выбирал обои, цвет очень приятный, красивый. Жена умница, молодец, у него выбрала. Нам только оставалось все смонтировать. И подсоединить. Большую часть уже мусора вынесли, остался только унитаз. Заменили его буквально совсем недавно. Остатки материалов. Но Леруа принимает их обратно, заказчик сдаст их. Оформили входную группу. Руки дрожат, а только после болезни, еще не отошел. Входной проем решили оформить наличниками. Балочки аккуратненько встали на свое место. Двери в комнату приходились впритык. Пришлось наличники подрезать, чтобы можно было зайти. Дверь в кухню решили сделать раздвижную. Самодельная конструкция. Оформление косяков. Так как данные косяки не продаются, они изготавливаются только в ручном режиме. Оформление балки, направляющей рельсы, которая двигается по ней дверь. На кухне счетчик был перенесен наверх. И сделаны короба под натяжной потолок и под фартук. Добавлены дополнительные розетки. Вот стоят точки питания. Перенесли через потолок. ПВХ плитка по полу с выходом на балкон. Продолжением всего коридора началась с кухни. И последняя комната. Здесь заказчик, чтобы пространство использовать полностью, предложили ему спрятать непосредственно все за стену, короб, батареи. Чтобы получилась геометрия. Натяжные потолки дают полную геометрию, пространство. Ну а вот где трубы не спрятаны, они вот так и остались по стенам. Той же самой разводки, как и были. Двухкомнатная квартира с полной отделкой 1,5 месяца. Выравниванием стен и сантехническими работами.